снегопад какой в Германии. Офигеть. Только буквально несколько 15 минут где-то была нормальная погода, а сейчас очень сильный снегопад. Это вообще невозможно. Чтоб такое было. Это, наверное, уже сколько лет тут такого не было снегопада. Прям вообще. Как дунет, так дунет. Вот это буран. Получается, с России, с Сибири пришел сюда такой снегопад. Или с моря, может, надуло. В общем, очень все так печально для немцев. А для нас мы привыкшие.